Ты карнавал,
Thank you.
Мне надо бы о чем спросить тебя, племянник. Вот опять. Я словно сладкий пряник, измученный назойностью мух. Но, тетушка, покуда с вами говоримой прекрасной жизни, нет неповторимой прочиться не мог. Я лучше забегу к вам вечерком. Мы мило поболтаем. За чайку. Стоять, я говорю. Сейчас тебе спускаюсь. Ну, тетя, не сердитесь. Я стараюсь. Но ноги не подвластны, голове она одна. А ног, простите, две. Мне кажется, причина тут, сынок, не в голове. Ой, а где-то между ног. Когда вы обнаружили причину, мне возвращать вам тетя не почти. Не острите, сын мой. Сегодня видел ты молодец. Неверно, наверное, в постели мечтания пребывают о любви. Ты знаешь, кто она. Он сам того не знает. Любил сам факт влюбленности своей. Уж лучше так, чем глупость ваша, да. Найди и приведи ее ко мне. Ну, черт. Найди и приведи. Найди и приведи. Где я выстрел? Это кровать, которую вы сегодня лечите. В конце концов, я долг ему не мать. Хотя бы 18 парень. Все женщины и даже часть мужчин разыскивают нашего рода. Вопросы разные хотят задать ему. И двое не нужен никому.
влюблен? Я утонул в любви. Вы верили, мадам Антеки, матушка твоя? Или он не доставит мне тебя? Ой, нет. Графиня! Граф! О, господин Борис! Сына вашей дочери, вот, не хочу. Прекрасно, Борис. Вы смотрите, вы гадали. Корница! Возьми, сына. Граф, я к вам пришел и сам. Здесь без судьбы, здесь я жилету так влюблен, что миллион ставлю на ком я боготвлен. И хорош собой, прошу вашу дочь стать моим женой, стану я не дождь, Христос один, граф у вас есть дом. Не знаю, мама, это так внезапно. Мне кажется, что мне, наверное,
все наоборот. Ну, я спешу. Меня твой папа ждет. Кажется, ты слышал? Дерьмо. Давно пора. Твои года, графиня, твоя мама и сам. И нас на всех была шутка. И я уже секреты брака знала, и муженька отличного глаза. Кажется, ты за мной был? Увы, недолго. Он внезапно умер. А ты... его любимый. Ну, за номер. Любовь и брак, различные дела. Я хочу любить. Я хочу любить. Мы говорим о свадьбе. Любовь приходит позже. Иногда. Милица, ты не понимаешь. Я хочу сейчас и навсегда. Наивная. Дитя. Мне бы ее года. Друзья мои, и все же у меня для вас потрясающая новость.
Какая? Любовь! Любовь! Прости, мне иногда не до новости. Опять гандит? Бог с ним. Пойдем, не понял. Поверьте, другие мамы! Бог, любовь! Любовь! Thank you.
я рішила так у згодний син. І одіноки Бог зріді маєш. Тіні мої слиші Бог чужих серць. У всіх подруг, друзья, лечу, лечу. Не лише я, один я. Посчитав, плачу, лучив своєй судьбой і точно срок. Мені жити одною войною назначив рок. Єсть моє право, єсть моя право. Yeah.
войдем в наши имена, останемся наедине с любовью. Маленькая Боже, она так сильна, что сильно наедине сойду с ума. И не кидай меня. Я с тобой хочу остаться. Сегодня, завтра, навсегда. Ведь это доказательство любви. Тебе другие дома не нужны. Знаю. Thank you.
сильно поздало, вы не любите белокожие иногда люди выпадают. Да что ж такое важное случилось? Что вы говорите? Ты милый сынок, отыщи мой наш Ромео, а ты все привлечь всеобщее внимание. Ромео здесь он наконец нашел. Ну только для начала, объясните кто-нибудь, зачем вы там кормилицы, Ромео? Ты понял, Линкульсон? Хорошо, оставьте нас кормилицы вдвоем. Я обо всем вам расскажу потом. Ромео! Ромео! Ты что, ты правда не бежать, ты правда не любишь? Что делать вам? Сейчас все мы решили совершенно. Отдать Елизе эту розу. Кстати, вы для тебя у нас не любите. Сегодня вас Лоренцо обучает. Если вам Лоренцо помогает, то и Господь на вашей стороне. Меня он любит или? Дети.
Да любит, любит он тебя. Как можно не любить свою прелестную дитя? Он нравится. Отвечать берет спас. Спасибо, Вера. Добрый час.